Мелкий там. Такой вот слоистый. Неоднородный такой. Серого цвета. Плохо видно. Серенький такой. Бывает беловатый. Гладкий. Беловатый пачкается, а серый не пачкается. Твердый, хрустящий. Относится к природным глиномелам. Черпковат. Без крупинки. Жирно-глинистый сорт такой. Очень жирный, залипает. Если могу укусить. Вкус сливочный, терпкий, белобой. Вкус такой, после дождя. Такого сырого асфальта. Похож на подвисло. На крем-брюле. На глиномерский.